Сегодня 7-й день работы. Вот. Заложили отверстия под прочистные дверки. Подняли 1, 2, 3, 4, 5 рядов сегодня. И внутрянку развели тоже. Тут получается 2 подъемных канала. И тут перекрытие, выход в трубу. Так вот выглядит печь. Уже растет. В гаражу тут леса. 1 малярный столик. Лесишки алюминиевые. И дальше городульки. Завтра буду поднимать еще выше. Завтра буду перекрывать 3 рядами, делать перекрытие и выходить на трубу, делать трубу. Сделали вот такой вот вырез, для того, чтобы удобно было задвижку доставать. Печь растет. Завтра перекроемся, выйдем на трубу. Я надеюсь, что выведем трубу. Хотя бы одно колено поставим.